Всем привет! Многие на Тойотках, наверное, сталкиваются с такой проблемой. Вот быстро выходит из строя ограничитель двери. В том году делал бюджетную версию на драйве, там посоветовали с помощью 2-миллиметрового гвоздя. Но намного не хватило, уже практически не фиксируется она. Так, чуть-чуть. Хватило где-то на год. Сначала было все отлично. Сейчас вот решил, приобрел вот такой ремкомплект. Вот он. На передней двери. Цена вот 900 рублей. То есть в комплекте сами вот эти пластиковые штучки, уплотнитель и смазка. Ну, приступим к демонтажу. Посмотрим, что выйдет. Ну вот, ограничитель демонтирован. Вот что из себя он представляет. Вот для того, чтобы его разобрать, вот здесь, то есть клепки стоят. Вот. И вот их надо высверливать. Высверливать, так он разбирается. Внутри двери резиночки. На них устанавливаются вот такие пластиковые, ну что ж, фиксируют. Вот как я делал. Вставлял гвоздь, потому что здесь пластмасска, такой выступ, он полностью стерся. Вот так эта конструкция выглядит. Но хватило на год. Уже хуже стал, практически не фиксируется. Сейчас на их место установим вот этих. Ну, посмотрим, что получится. Ну вот, монтаж закончен. Результат, конечно, не порадовал. О чем болтается, блин. На гвоздях было даже намного лучше. Так что, ребят, кто если захочет покупать такой набор, не берите. Смысла никакого нету. Фиксирует очень плохо. А на заметку просто надо ставить гвоздь не 2 мм, а 2,5. Будет вообще навечно. Так что всем удачи. Пока.